Ребят, всем привет! Вы на нашем канале Хопперы. Всем Мы привет. тут сидим, Мы отдыхаем. мы живые люди. Такой арсенал. Ну, типа, да, мы отдыхаем от видосов, от самокатов. Завтра, наверное, видос снимем. Завтра видос, как на речке, пойдем в поход. Ну, типа поход? Нет. Нет, завтра не буду. Четверг. Да, Вот тут четверг. печечку, потом еще разведем. Да? Сидим, отдыхаем. Ну все, ребята. Всем пока.